шел сильный дождь. Я ехал в среднем ряду. Шкода ехала в левом ряду. Немного впереди меня. Субару вылетела со встречной полосы, ударила Шкоду. И Шкода уже отлетела в меня. И по касательной мне дверь боковую водительскую зацепила. Да, очень сильно пострадал водитель Субару. Там его выбросило с машины пострадал или также водитель и пассажирка Шкоды, и пассажир Субару пострадал. Но самое больше, конечно, пострадал водитель Субару, там очень серьезно.